рассказываю, как нужно взять облепиху, заморозить там ее, потом ее, когда у вас простуда, насыпите, там сахарка присыпите, нажмете этой ложечкой, потом кипяточком зальете, и пейте этот облепиховый, потому что в облепихе есть естественные антисептики, антибиотики, это витамин С, это вообще антиоксидант, это мощно. И смородине песню можно спеть, и малине можно песню спеть. То есть вы говорите, рассказываете увлеченно, причем и действительно это помогает, да? Значит, вы назначаете обильное теплое питье. Во всех, оказывается, народной медицине всех стран мира, неважно, это Таиланд, это там какая-нибудь Финляндия, или это Казахстан, или это Израиль, США, вся народная медицина, когда простуда, какой есть? Еврейский пенициллин. Помните, я говорила это? Еврейский пенициллин это что такое? Куриный бульон. Курочка. Так вы смотрите на древние китайские рецепты, смотрите на таиландские там все. И что? Куриный бульон. Как средство от простуды. Поэтому сорпа, да? Курочка, да? Сорпа там любая, если курочку не любит, бульон, да? Обильное теплое питье. Любят молоко горячее, черт с ним, пусть пьют горячее молоко. От кашля там иногда там с маслом, да, горячее молоко, кто мед переносит, молочко с медом, с маслицем и маленькими глоточками пьют, очень хорошо смягчает кашель. Вы должны это прописывать, вы должны прописывать. Очень хорошо дышать над картошкой. Но